Кашель – это защитный рефлекс. Многие боятся лечить кашель и не понимают, как это делать. Кашель – это симптом. Если мы говорим о кашле курильщика, то здесь выход один и категоричный. Кашель – это защитный рефлекс, который представляет собой форсированный выдох, который обычно происходит при закрытых голосовых связках и сопровождается характерным известным нам звуком. Многие думают, что кашель это сугубо терапевтическая или педиатрическая патология. На самом деле это не так. Кашель это очень многогранная и многопрофильная ситуация. Многие боятся лечить кашель и не понимают, как это делать. Но самая первая важная мысль – кашель – это симптом какого-то патологического состояния, и вылечить его несложно, а вот найти первопричину, которая к этому кашлю привела, вот тут придется попотеть. Кашель бывает острый, он обычно длится до 4 недель, бывает хронический, который длится свыше 8 недель, и между ними есть серое окно, период который длится от 4 до 8 недель. Также кашель мы можем поделить по наличию мокроты, как продуктивный и непродуктивный. По тембру кашель бывает лающий, сиплый, приглушенный, сдержанный, молчаливый. Самые частые причины кашля – это острая вирусная инфекция дыхательных путей. Если мы говорим про хронический кашель взрослых, то это причины будет бронхиальная астма, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь и постназальный затек. Если мы говорим про продуктивный кашель, то мы оцениваем цвет мокроты, ее консистенцию и структуру, насколько она вязкая, насколько она жидкая, какой есть цвет, желтый, прозрачный, есть ли примеси. Особенно важно отмечать, если в мокроте есть примеси крови. Кашель – это симптом, который сопровождает острое вирусное заболевание и длится обычно около 4 недель. Но если кашель не проходит, нужно обращаться к своему участковому врачу и при этом определять, есть ли у вас симптомы тревоги. Это учащенное сердцебиение, низкое артериальное давление, это одышка, это боли в грудной клетке, связанные или не связанные с дыханием, это повышение температуры свыше 39, это мокрота с прожилками крови и зловонным запахом. При очном осмотре у терапевта врач оценит ваше физическое состояние, проведет осмотр, обязательно аускультацию, послушает ваши легкие. Также необходимыми обследованиями являются базовые анализы, общий анализ крови, общий анализ мочи, биохимический анализ крови, который оценивает C-реактивный белок как признак воспаления. Необходимо также обязательно сделать рентгенографию органов грудной клетки. При необходимости врач также даст направление на исследование функции внешнего дыхания. Важно исключить причину кашля как гастроэзофагеальный рефлюкс, потому что лечение тогда совсем другое, назначаются препараты, ингибиторы протонной помпы. Но узнать об этом можно только после посещения врача и до обследования. Для исключения опасных причин кашля, которые могут угрожать вашей жизни, обязательно также проводится компьютерная томография. Так как самой частой причиной острого кашля является ОРВИ, то и облегчение симптомов кашля является принципы базовые для вирусной инфекции лечения. Это увлажнение помещения, частое проветривание, отдых, обильное теплое питье. Могут подойти любые напитки, например, как молоко с медом, горячий чай с лимоном. Возможно также для облегчения симптомов прием безрецептурных сиропов от кашля. Не обязательно переводить сухой во влажный кашель. Это наша не окончательная цель. Чтобы лечить сухой кашель, нужно знать, почему он происходит. А происходит он из-за раздражения кашлевых рецепторов. Поэтому наша задача снять это раздражение. И я рекомендую обратить свое внимание на сиропы, которые помогут снять раздражение с кашлевых рецепторов. Сейчас поговорим про влажный кашель. Многие ждут появления влажного кашля очень сильно и с нетерпением. Но на самом деле он не всегда приятнее и
легче переносится, чем сухой кашель. Кстати, не обязательно болеть, чтобы иметь влажный кашель. Влажный кашель может быть у такой группы пациентов, как, например, курильщики, поэтому обязательно обратите на это внимание. Лечение влажного кашля должно быть основано на облегчении отхождения вязкой и трудно отделяемой мокроты. Это очень важно, потому что, например, такая группа препаратов, как муколитики, которые для этого предназначены, не должны быть прописаны при любом кашле, а только при кашле с вязкой трудно отделяемой мокроты. В аптеке вы можете найти сиропы или грудной сбор, которые включают в себя известные растительные компоненты. Например, для сухого кашля очень помогает подорожник, для влажного кашля анис и солодка. Более серьезное лечение такими препаратами, как муколитики, должен назначить ваш лечащий врач, исходя из вашего общего состояния и наличия основных симптомов. Пожалуйста, не занимайтесь самолечением, потому что препараты для лечения кашля должен назначить ваш лечащий врач после вашего осмотра и оценки сопутствующих симптомов, оценки вашей мокроты. Потому что распространенное применение муколитиков, которые пациент понимает для того, чтобы убрать кашель, к сожалению, приводит к тому, что количество продуцируемой мокроты увеличивается, а у категории населения, у которых снижен кашлевой рефлекс, например, это дети маленьких 5 лет или пожилые люди, эта мокрота полностью не откашливается, она застаивается, и это приводит к удлинению лечения. Но у пациентов с хроническими заболеваниями легких, например, как хобл, эмфизема, эти препараты необходимы. Если мы говорим о кашле курильщика, то здесь выход один и категоричный – бросить курить. Потому что облегчение симптомов не приведет к тому, что ваш кашель исчезнет, так как идет постоянное поступление раздражителя в дыхательные пути. Под влиянием никотина происходит спазм сосудов, и кашель имеет смешанный характер, не только дыхательный, но и сердечный. Будьте, пожалуйста, внимательны к себе, к своим симптомам, потому что врач оценивает их, и даже характер кашля может подсказать, где проходит воспалительный процесс. Например, лающий кашель свидетельствует о ларингите. В организме все закономерно, в том числе и кашель. Это защитная реакция, не нужно его подавлять, нужно устранять его первоначальную причину. Будьте здоровы!